Brozix огнеупор КФ-22 – жаростойкая кладочная смесь для кладки бытовых печей и каминов. Изготовлена на основе огнеупорного шамотного наполнителя, натурального глиняного и цементного вяжущего. Шамот – это огнеупорное вещество, получаемое при нагревании глины до высокой температуры, которая не расширяется при нагревании. Огнеупор подходит для наружных и внутренних работ, для изготовления дымоходов из зон барбекю на улице из керамического и огнеупорного кирпича.